новичков Калаш. Помните этот мем из интернета, да? S равно стабильность. Вот это вот про эту гонку. Уже 5-й этап подряд. В этих двух классах все идет очень стабильно. Ну, честно говоря, кроме, наверное, просто. Речь была не о стабильности, а об авариях, а равно аварийность. Было сразу несколько красных флагов и даже не был закончен